спрошу, ребят, когда этот подкаст снова выходит? Ты в курсе, что кокс надо не в лоб втирать, а в десна? Я думал, следующий подкаст выходит, когда ты смонтируешь предыдущий. Может быть, ты не смог смонтировать предыдущий подкаст, потому что не туда втираешь кокаин? Я просто выловил золотую рыбку, и она спросила, что я хочу. Очень большой член или чтобы у меня была слизистая на лбу. Я подумал, значит, зачем мне член еще больше? Если под этим видео наберет 100 лайков, Некит заведет себе Инстаграм. Если это видео наберет 100 лайков, то ты наконец-то сделаешь монтаж. Боюсь, что твой план не сработает. Мы забились на то, что я набью себе волнбоя на груди. Если мы сыграем хотя бы 3 концерта. Я понимаю, чуваки, что вам кажется, что с каждым новым повторением эта шутка становится только смешнее, я сам так обожаю делать, но это, к сожалению, никак не помогает нам сделать этот подкаст более привлекательным для зрителя. Вот специально для девочек, для женской аудитории снимаю закат. Вот это хочет видеть зритель, понимаете? И вообще, мне все эти ваши подкасты, все эти мерзкие ценности вообще не интересны. Я уже миллион жизней проживал в миллионах галактик, я вообще познал все, и как бы твои эти мерзкие желания — это лишь капелька вообще в моем понимании мира. Похоже, что если втирать кокаин в лоб, это тоже работает, но не сразу. Давайте ответим, наконец, на главный вопрос этого лета. Действительно ли путешествие в реальной жизни лучше, чем путешествие в компьютерной игре? Кажется, собирать пшеницу в Майнкрафте интереснее. Или добывать железную руду в Майнкрафте интереснее. Да, блядь, все что угодно в Майнкрафте делать интереснее, чем сторожить вещи на пляже. Нашел, что сравнить Майнкрафт или путешествие. Вот если бы тебе предложили до конца жизни, либо ты играешь в Майнкрафт, либо ты путешествуешь, ты бы что выбрал? Классический сервак или ванильный? Кстати, сейчас гулял по полю с настоящими коровами и не откладывают за собой постоянно эти следы, в которые можно вляпать прямо здесь. Майнкрафт, реальная жизнь 1.0, прям вообще стопудово.